И всем привет, вы на канале Никитос и Маруся, и сегодня будем снимать, почему же коты и кошки так сильно похожи на людей. Мы начинаем. Итак, мы же нередко слышим, что собаки, живя с людьми, копируют поведение хозяев и начинают сами на них быть похожими. А знали ли вы, что таким свойством обладают не только собаки, но и кошки? Ученые доказали, что кошки не меньше собак умеют подстраиваться к людям вместе, с которыми они живут. Многие кошки привязываются к своим хозяевам не меньше собак, а так как это очень наблюдательные животные, то они часто пытаются копировать мимику человека и даже зеркалят его эмоции и характер. Итак, первый факт. Кошки копируют хозяев. Исследователи выяснили, что у людей, склонных к неврозам и депрессиям, страдающих от одиночества, животные тоже становились более спокойными, нервными, тревожными, подавленными и замкнутыми. Нередко такие кошки страдали от связанных со стрессом заболеваний и лишнего веса. А вот у спокойных, уравновешенных и счастливых людей кошки тоже светились от счастья. Как это получается? Автор этого исследования, доктор Лорен Финка, объясняет, как работает этот механизм. Многие владельцы относятся к питомцам как к членам семьи, устанавливая с ними тесную социальную связь. Поэтому вполне возможно, что на домашних животных влияет то, как мы с ними взаимодействуем. И результаты исследования показывают важную связь между нашими личностями и благополучием питомцев. Необходимо дальнейшее исследование, чтобы изучить причинную следственную природу этой связи и выяснить, как именно личность хозяина влияет на поведение и благополучие питомца. Итак, теперь поговорим о 7 кошачьих странностей, которые ученые объяснили с научной точки зрения. Первое. Почему кошка закапывает миску с едой? Иногда кошки так начинают обходить кругами миску с едой, наверное, это уже замечали, и царапать лапой пол, как бы пытаясь ее закопать. Чаще всего это случается при переходе на новый корм, с тем, что подобные движения попытка закопать корм, согласно большинству экспертов, но их мнение расходится относительно того, почему кошки это делают. Одна из теорий связана с инстинктами. Современные домашние кошки, хоть и не похожи на львов и тигров, разделяют инстинктивное поведение своих более крупных собратьев. Извините. А в дикой природе кошачьи иногда ведут себя аналогично. То есть, несмотря на то, что хищники охотятся и едят стаями, после пира всегда остаются крошки. Да. А домашние кошки, они всегда могут доесть или оставить на потом. Но крошки очень редко остаются. Остатки еды закапываются, чтобы замести следы и сбить с толку других, более крупных хищников. Другая теория, объясняющая поведение кошек, заключается в том, что животные закапывают остатки пищи на потом, как у меня, вот, например, кошка делает. Большая часть экспертов считает ее в корне неверной, так как кошачьи не падальщики и не употребляют несвежую еду. Но в дикой природе встречаются примеры обратного. Леопард, пантера, что делают тайники на деревьях. Так он прячет добычу от потенциального вора. Канадская рысь забрасывает излишки пищи землей и мусором, чтобы вернуться к ним на потом. Итак, теперь второй факт. Почему кошка, понюхав что-то, открывает рот? Во-первых, я думаю, что это им нравится. Вот как считают эксперты. Понюхав что-то, кошка может наморщить нос, открыть рот и застыть с таким выражением морды на несколько секунд. У искаженной морды с открытым ртом даже есть научное название – реакция Флемина. Когда кошки анализируют запах, они, втягивая воздух и передает его
органу Якобсона или вомероназальному органу, его область находится за зубами, в верхней части рта, ну вы поняли. Поэтому кошки всасывают воздух открытым ртом, а не носом. Исследователи полагают, что информация, проходящая через орган Якобсона, это нечто среднее между обонянием и вкусом. Теперь третий факт. Почему кошка мешает говорить по телефону? Например, у меня такого нет, по крайней мере. Ну, у вас, возможно, это есть. Кто меня смотрит, я надеюсь, у вас либо собака, либо кошка. Но мы про кошек разговариваем. Так, если ваша кошка постоянно мешает разговаривать по телефону или печатать на клавиатуре, то это значит, что она ревнует к вам. Иногда кошки могут шипеть на объект, занимающий внимание хозяина, и даже бить его лапой. Кошки ревнуют не только к смартфонам и клавиатурам, но и к игровым контроллерам, книгам и даже к новорожденным детям. Вот у меня был такой случай у друга. Кошка, приходит человек со школы, и типа, как сказать, он приходит, а на клавиатуре-то, ну как это культурно-то сказать, Г лежит. Да, так бывает. Ну давайте перейдем к четвертому факту. Почему же кошка подставляет зад к лицу хозяина, когда мурлычет? Владельцы кошек хотят, чтобы их питомец вернулся в клубок и уснул на груди. А вместо этого животное просто тычется задом, подняв хвост в человеческое лицо. Не таким образом уж мы это себе представляли, когда покупали кошака. Ну, вот как это объясняет докторант школы ветеринарной медицины Калифорнийского университета Микель Дельгадо рассказал Унверс, что такое поведение не агрессивное, а властное. Возможно, это просто кошачий способ приветствия. Кошки обнюхивают зады друг друга, чтобы поздороваться и подтвердить личность собеседника. Запах ягодиц для кошки, как отпечаток пальца для человека, биологическая мера безопасности. Ну вы поняли. Также другие ученые тоже соглашаются с мнением Дельгадо и утверждают, что кошки показывают зад для выражения дружбы и привязанности. Да, интересно. Когда я покупал кошку, я этого себе не представлял почему-то. Так, какой у нас? Пятый вроде, да? Почему кошка очень много спит? Это просто главная проблема, очень главная. В среднем кошки проводят во сне 15 часов в сутки, а некоторые могут проспать и все 20. Так это считай, если 15 часов в сутки, в среднем где-то 7-6 часов у них остается, когда они не спят. В основном это ночью. Но дело не в лени, а в скуке. Постоянное желание спать заложено в генах животного. Домашняя кошка не похожа на убийцу, но у нее есть инстинкты хищника. Согласно PetMD, физиология питомцев схожа с физиологией больших кошек, поэтому они тратят большую часть времени на сохранение энергии для утомительной погони и охоты. В домашних условиях инстинкты хищника проявляются в неожиданных бросках на человеческие ноги, как это у меня бывает, борьбу с игрушками и прыжках на стол. Теперь перейдем к шестому факту. Почему кошка спит в раковине? Ну, по крайней мере, она у меня так не делает, но у некоторых она так делает. Не скажу, что у всех, но, наверное, у большинства, я думаю. Ученые пока не знают точного ответа на этот вопрос, но есть теория. Одну из них озвучил ветеринарный эксперт The Dog People Ребекка Гринштейн. По ее мнению, кошек привлекают удобные изгибы раковины, позволяющие животному чувствовать уют и безопасность. А если вода польется? Что делать будем? Мыть? Другая теория состоит в том, что кошка остывает с помощью прохладной поверхности. Также раковины расположены в самом спокойном месте дома, и питомцы, возможно, просто отдыхают в них от назойливых людей и стресса. Напишите в комментарии, у кого-то так кошки делают, мне интересно.
Так, и последний факт. Почему кошка презрительно смотрит на хозяина и медленно моргает? Когда ты типа ее зовешь, там по имени, ну у меня Маруся, зовешь ее Марусь, Марусь, она смотрит и чувствует вот так вот круглыми глазами моргает. Хоп, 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 хоп. Вот. Есть ответ. Если часто наблюдать за домашней кошкой, то можно заметить, как она лениво, медленно моргает, глядя на человека. Непонятно, что в кошачьем взгляде, уважение или пренебрежение. К счастью, у ученых есть ответ. Исследователь кошек Мигель Дельгадо, опять же, говорит, что пушистые питомцы выражают негативные эмоции, избегая зрительного контакта. И если кошкам страшно или некомфортно, он и не будет. Они не будут смотреть в глаза человеку. Если они смотрят на объект, не моргая, значит, они сосредоточены, настроены агрессивно. Поэтому один из способов, которым кошка может поддерживать зрительный контакт с человеком, не сигнализируя о говорящем нападении, это медленное моргание. Кошачье моргание, по словам Дельгадо, основано не на рефлексов. Кошки сами контролируют ритм и темп движений. Если животное чувствует себя комфортно рядом с хозяином, моргание – понятный признак того, что ей не нужно следить за человеком, как за потенциальной угрозой. То есть она может за ним не бояться то, что некоторые же люди хотят ее погладить, подходят, хватают, а она сразу же рычит. Например, это у нас так. Кошкам важна реакция хозяина, как он будет реагировать. Подойдет, возьмет ее. Нет, просто будет сидеть и там кис-кис, мяу-мяу. Если человек будет в течение длительного времени смотреть ей в глаза, животное воспримет его как угрозу. Если вы не знали. Давайте, самый главный факт про кошек. Почему кошки лицом похожи на некоторых людей? Это уже вы видели примеры в начале. Есть некоторые кошки, которые похожи на людей. Даже очень. Прям лицом похоже. Да. Сейчас тут будет еще картинки, я вам приведу. Некоторые кошки просто, например, возьмем египетскую сфинкса. Вот. Есть люди, у которых, уши так приподняты, и, лицо такое же, треугольника перевернутого вниз. И некоторые сфинксы так похожи на этих людей прям очень сильно. На этом мы заканчиваем. Всем спасибо за просмотр. Всем, пожалуйста, кому понравился мой контент. Всем пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Тут выходит очень много видео. И, кстати, 13 февраля, день рождения у моей кошки Маруси. Можем сделать ей подарок. Давайте сделаем 20 тысяч подписчиков к 13 февралю. Пожалуйста. Осталось-то всего там 6800. Ладно. Всем спасибо. Мы заканчиваем. Всем пока-пока. Всем спасибо за просмотр. С вами был Никто Маруся. Всем пока-пока.